Bună ziua tuturor! Mă bucur să vă văd astăzi alături pe cei care au așteptat aceste câteva secunde. Mă bucur să vă văd alături și pe cei care o să priviți video peste o zi, două, trei. Suntem azi la cea de-a doua ediție, a două săptămâni deja a campaniei Lega Cariera IT și suntem foarte și foarte intrigați într-un fel, pentru că astăzi vom discuta despre un domeniu destul de interesant. Este vorba despre domeniul de PLC Engineering. Mai întâi aș vrea să discut puțin și să vă prezint proiectul responsabil de această inițiativă, despre proiectul Aleg Cariera IT și despre proiectul Techul Academy. Respectiv, Aleg Cariera IT deja de mai bine de 10 ani are drept scop informarea și ghidarea publicului larg în domeniul IT, să informeze tinerii despre oportunitățile de carieră care există, oportunitățile de studii, și noi facem acest lucru prin mai multe metode. Una dintre care ar fi, de exemplu, diverse ore sau nu știu, webinare cumva conduse cu specialiștii IT, anume dedicate liceenilor, ca să informăm despre acest domeniu foarte și foarte divers. O altă metodă ar fi organizarea unor activități, cum este și activitatea noastră de astăzi, care are drept scop, iarăși, informarea și oferirea cât mai multor detalii din culisele direcțiilor de carieră. Pentru că noi toți cunoaștem că domeniul IT este unul foarte divers. Aici vorbim și de project management și de web development, PLC Engineering, ceea ce facem noi, despre ce o să discutăm noi astăzi. Deci, respectiv, foarte și foarte multe și diverse sectoare, așa aș spune, subdomenii ale acestui domeniu unic IT. Și ne-am mijlocit, dacă vorbim de aceste 12 direcții care vrem să le cumva deșghiocăm împreună cu voi, da? Să le analizăm și să vă le prezentăm. Dacă vorbim de aceste 12 domenii, atunci noi avem și oportunități pentru voi de a face primul pas în carieră în una din aceste domenii. Respectiv, aici vine și rolul proiectului Techul Academy, care organizează diverse cursuri pe diverse limbaje de programare, Python, C#, Java, pe diverse tehnologii, și aceste cursuri durează în mediu 3 luni. Ele sunt un mijloc și un pas foarte bun pentru voi ca să începeți o carieră de succes în domeniul IT. Așa că, respectiv, aceasta a fost introducerea despre proiectul nostru și eu sper că sesiunea noastră de astăzi, pe care o să deja a început ca tare, va fi foarte utilă, pentru că vom deschide cumva cortina într-un domeniu despre care nu se vorbește într-atât de mult, mai ales în Republica Moldova. Noi astăzi îl avem alături pe Evgenii și astăzi sesiunea noastră va fi cumva poliglotă, da? Pentru că va fi și în limba rusă și în limba română. Eu o să fac switch deja în limba română și da, deja cred că trebuie să fac switch. Евгений, хотелось бы сказать тебе большой привет и спасибо, что ты сегодня с нами. Конечно же, хотелось поблагодарить тебя, потому что я уверена, мы еще не поговорили, но я уверена, что всю ту информацию, которую ты преподнесешь нам сегодня, она будет очень и очень полезна для нашей публики. Так что тебе привет и спасибо, что ты сегодня с нами. Привет, Евгений, но мы тебя не слышим. Да, или я не слышу. Вроде бы у меня все должно быть хорошо. Давай попробуем сейчас. Пожалуйста, включи микрофон и посмотрим. Да, слышно. Сейчас слышно. Да, привет. Да, добрый день, Нина, добрый день, зрители. Спасибо, что меня тоже пригласили на подобное мероприятие. Я давно хотел бы, в принципе, осветить такое направление, как PLK-инженерия, потому что очень мало кто знает об этом.
И еще меньше людей, в принципе, понимают, что это из себя представляет, да. Вообще является ли это профессией, и кто этим занимается, что стоит за этим, и нужно ли это, в принципе. Так что спасибо большое, что пригласили. Очень рад буду поделиться с вами немного тем, чем занимаюсь, чем занимается наше дело и так далее. Спасибо, что пришел. Ну, конечно, я думаю, что очень было бы интересно узнать немного предыстории, потому что мы знаем, ну, все, что мы знаем, это то, что ты инженер ПЛК, да, PLC-инженер. Расскажи, пожалуйста, о своем пути, то есть в IT-сферу. Когда ты понял, что IT и не только IT, то есть инжиниринг, да, вот эта область, она твоя, она тебе нравится, ты себя здесь чувствуешь себя комфортно, и особенно интересно, если твой путь был прям очень такой прямой, да, прямо сразу войти, или все-таки ты был бухгалтером или журналистом до этого, то есть можешь ли нам просто рассказать свою историю и как ты начал свой путь в IT и в PLC Engineering? Вообще, я не могу сказать о том, что я прямо с самого детства думал о том, что буду этим, в принципе, заниматься. То есть мой путь был весьма нелинейным, так скажем. То есть я, в принципе, довольно долгое время сомневался, не знал толком, куда мне, в принципе, идти. Единственное, что я знал, что более моей сильной стороной являются какие-то реальные знания, то есть математика, физика. Это мне было ближе и понятнее. Плюс я, в принципе, любил прикладные какие-то навыки. То есть я с самого детства, юности увлекался электроникой, в принципе, автоматикой, буквально базовой такой. Но, в принципе, будущее своего в PLC и тем более в IT я даже и не видел, потому что не знал толком, куда можно свои навыки применить. Поэтому, когда выбор встал о том, куда мне идти после окончания школы, я решил идти в политех, то есть технический университет Молдавии, на профессию электромеханика и метрология, потому что решил, что как бы, если я получу образование электрика, я точно нигде не пропаду. То есть электрики нужны всегда, везде, в любой области, в любой стране, в любой точке мира. Это всегда необходимая профессия. И с тех пор, в принципе, ушел по этому направлению, учился, как закончил обучение. По воле случая, пожалуй, попал в фирму, в которой работаю по сей день, то есть в ISD. Предварительно я проходил разные виды практик, не связанных с IT. Я занимался прикладной механикой, то есть установками системы вентиляции, кондиционирования, охлаждения и так далее. То есть автоматика там была буквально на очень простых этапах, примитивных, но именно IT непосредственно, с IT меня познакомила моя фирма, с которой я работаю вот и по сей день. Очень интересно. Мы уже просто несколько минут затрагиваем эту тему, то есть ПЛК, или, как мне удобнее, PLC Engineering, да, и, конечно, возникает самый главный вопрос, почему, собственно, мы сегодня здесь и присутствуем. Что вообще PLC Engineering? Что это такое? Потому что возникает этот вопрос, потому что в настоящее время мы видим, что популярность IT-сферы, она растет, да, но в этой сфере есть много областей, которые не все знают о них. Это может быть и там data science, или PLC engineering, или чуть-чуть artificial intelligence. То есть у нас в Молдове несколько этих областей, ну, не так уж и популярны. И PLC, как по моему мнению, одна из них. Хотелось бы понять, что это за технология. И, в общем, может быть, ты нам расскажешь, почему все-таки круто быть PLC-инженером, инженером. Да, в принципе, я освещу этот вопрос более детально непосредственно в презентации, но вкратце о чем могу сразу сказать, в чем преимущество PLC-инженера. Это совмещение, на мой взгляд, это очень интересное совмещение софта и харда, то есть когда ты подготавливаешь софты и какую-то логику на компьютере, и через какое-то время ты можешь это все реализовать на живом каком-то проекте, в принципе, любом виде проекта, который можно автоматизировать. О том, что такое PLC, детальнее я расскажу в презентации, но, в принципе, сама суть очень простая. Ты готовишь софт, и в конце ты его реализуешь на каком-то виде
механизма, который будет исполнять команды, исходя из того, что ты написал. Это невероятно приятно ощущать такой фидбэк, то есть когда ты видишь то, что результат твоей умственной деятельности превращается в физическое воплощение. С одной стороны, я думаю, так же работает и, в принципе, написание софта на Java и других языках, но, на мой взгляд, именно возможность прикоснуться к чему-то — это уникальный опыт. Кроме того, PLK-инженерия из-за того, как раз-таки, что она прикладная и связана с непосредственной работой с хардом, она обязывает и PLK-инженера присутствовать на проекте, то есть ты должен находиться непосредственно рядом с машинами, тестировать это. Прости? Да-да-да, я просто... И как правило, исходя из того, что в Молдавии, в принципе, автоматизация довольно дорогостоящая процедура и не совсем востребована, как правило, проекты приходят из-за границы. Как правило, Европа, Азия, Африка, Америка. То есть в любой точке мира люди строят какие-то проекты, которые требуют автоматизации, и, соответственно, требуют инженеров, которые будут это тестировать. То есть ты абсолютно не привязан к месту жительства, если у тебя есть достаточный навык, ты можешь отправиться в любую точку мира и заняться этой работой, где, в принципе, тебе удобно. Ну, ты сделал такой очень интересный тизер для нас, что это такое PLC или PLK и чем занимается инженер в этой области. Так что, я думаю, можем и начать с твоей презентации, чтобы мы увидели некоторые материалы именно визуально, чтобы мы поняли, о чем вообще идет речь. Так что давай посмотрим. Разумеется. Я, в принципе, уже дал шер на скрин, если или еще пока нет. Да, вот, все видно. Отлично. Ну что ж, профессия PLK-инженера, то есть что из себя представляет моя профессия? Как я уже и сказал, моя профессия напрямую связана с большим количеством путешествий, перелетов. Я, пожалуй, ни разу в своей жизни не путешествовал так обильно, часто и настолько в разные точки мира, как с тех пор, как стал PLK-инженером. Это, на мой взгляд, одно из очень больших преимуществ, потому что, думаю, если бы я не занимался подобной профессией, я бы вряд ли увидел такое количество стран, городов, других мест. Также это возможность работать с разными клиентами, довольно известными брендами, фирмами. Многие из них, я думаю, те, что вы видите на экране, вам знакомы. Кроме того, очень интересно наблюдать, так скажем, закулисные происходящие на этих проектах, так как очень интересно зачастую знать, как определенные виды товаров, которые мы ежедневно используем в обиходе, добираются до нас, как происходит их логистика, как они, в принципе, сортируются, распределяются и как в итоге попадают к нам без того, чтобы шевелиться, ну, в 90% случаев, тут уже как получится, но по большей части. То есть это довольно интересный опыт узнать и увидеть, откуда все это берется, как распределяется и кому, в принципе, можно благодарить за то, что какие-то определенные вещи попадают к нам довольно быстро. Ну и кроме того, как я уже сказал, это возможность совмещения работы как дома, то есть делать in-house preparation и готовить все в офисе, дома, дистанционно и так далее, в любых комфортных условиях, и в дальнейшем его тестировать, весь этот софт, тестировать вживую, то есть приехать к клиенту, запустить свой софт на реально существующих машинах и увидеть результат своей работы непосредственно вживую. Это доставляет неимоверное удовольствие, когда ты действительно видишь, что результат именно тот, который ты ожидал от того, что ты смог запрограммировать. И, в принципе, именно все эти аспекты и включают в себя профессию PLK-инженера. Давайте я объясню, что такое PLK, чтобы мы уже добрались до этого момента. PLK – это программируемый логический контроллер. Вы на экране видите пример одного из них, одного из самых известных – это Siemens. В его задачу входит распределение, определение входных сигналов, таких как кнопки, сканеры, разные виды датчиков, температурных, импульсных, датчиков давления и так далее. Он принимает в себя эти сигналы, обрабатывает их и дает с помощью команд, которые запрограммировал программист, он их отдает на выход, таким образом активируя двигатели, разные сервера, включая свет и, в принципе, управляя насосами и так далее. Если даться более примитивным и понятным языком, еще проще, я, пожалуй, вам покажу простой пример. Вот с левой стороны у нас, вы видите, есть
два выключателя, с правой стороны есть три лампочки. Когда мы используем PLC, с левой стороны два выключателя подключаются к PLC, и из PLC идут на три лампочки. За счет языка программирования, одного, в принципе, из которых у меня указан внизу, это LAT язык, ladder логика, которая похожа во многом на электрические схемы, или более высокоуровневого языка SCL, который вы видите сверху, вы можете задавать любые, в принципе, виды функций и программ, чтобы управлять подобными устройствами с момента входа и на момент выхода. То есть в данном случае, если мы включаем два выключателя, то все три лампочки одновременно загораются. И таким образом, в принципе, осуществляются подобные операции. Так, меня все еще видно? Да? И, в принципе, это одна из десятков, в принципе, тысяч функций, которые может выполнять PLC, причем эти команды могут выполняться одновременно, с разным видом сложности и так далее. То есть PLC по своей сути представляет из себя мини-компьютер, который имеет свое собственное программное обеспечение и позволяет подобным образом управлять разными видами девайсов. И, в принципе, какие области применения PLC? Почему мы используем именно PLC? Так как мы работаем в основном на промышленных предприятиях, таких как склады, нам необходимо использовать довольно более мощные, в принципе, девайсы, нежели, например, микроконтроллеры. Главное отличие микроконтроллеров от PLC в том, что микроконтроллер может управлять, скажем, несколькими электронными девайсами или компонентами, то есть не выходя больше, чем на определенный уровень доступа. В свою очередь, PLC-контроллер может контролировать процессы и автоматизировать их фактически во всем здании завода, фабрики, насосной станции, гидроэлектростанции, склада, магазина. Также может управлять робототехникой определенной и так далее. В принципе, все, что можно автоматизировать с высокой точностью и бесперебойностью, может быть запрограммировано с помощью PLC. Это в общих понятиях. Теперь, что касается непосредственно моих обязанностей в нашей фирме, чем занимаюсь я и наш департамент в общем. Моя конкретная задача – это заставить двигаться конвейерные линии, чтобы перемещать товары по территории складов. Я занимаюсь программированием PLC от Siemens. Это одни из лидирующих, в принципе, PLC на рынке. Они предоставляют самую лучшую надежность, бесперебойность, безотказность и так далее. Также эти контроллеры мы автоматизируем для того, чтобы можно было на больших складах управлять конвейерами, сканерами, специальными машинами и в дальнейшем упрощать работу человека на складе. Так как клиент к нам приходит с определенным заказом для повышения продуктивности на своем складе, то логично, что мы предоставляем ему высокий оборот товаров, более точное распределение их, так как не сравнить, в принципе, такую точность с человеком, и, в принципе, минимальное вмешательство в процесс. Практически все процессы, происходящие на складе, управляемые PLC, являются автоматизированными и не требуют вмешательства человека за исключением каких-то определенных моментов и маленьких каких-то позиций, где человеческое вмешательство необходимо для какой-то мелкой сортировки. И, в принципе, как итог, клиент получает более высокую прибыль, так как товар распределяется быстрее, клиент также доволен более, который обращается к нашим клиентам, так как его товар доставляется ему быстрее, и в целом весь процесс происходит гораздо быстрее и продуктивнее. И, в принципе, сейчас я охватил общие понятия, и, пожалуй, хотел бы вас немного углубить в процесс, с чего, в принципе, начинается проект, к чему он движется, как проходят его определенные этапы, стадии и чем он в дальнейшем заканчивается. Итак, с чего обычно проект начинается. Любой процесс автоматизации промышленных предприятий, включая наши, которые есть, начинается с разработки плана, чертежа, запросов заказчика и их удовлетворения. Как правило, этим занимаются инженеры и также менеджеры, предоставляющие информацию и возможность клиента видеть то, что он получит. Подобная 3D-модель, которую вы видите, это довольно распространенная практика, особенно у нас, для того, чтобы клиент предварительно мог понимать и видеть, что из себя будет представлять его будущий проект. Таким образом, это помогает ему легче понять, что из себя будет представлять система и действительно ли она удовлетворяет его нужды. Кроме того,
эти 3D-модели, которые вы сейчас видите, фактически полностью повторяют реально существующие конвейеры, которые производят наша компания. И таким образом 3D-рисунок, 3D-видео позволяет не только моделировать ситуацию, но и, в принципе, полностью ее воспроизводить, позволяя таким образом проверять определенные части системы, проверять, если нет где-то перегрузки на линии, и таким образом менять план еще до того, как сами конвейеры будут доставлены на объект. Затем, когда все утверждается, мы переходим к следующей фазе, которая включает в себя процесс монтажа и инсталляции. Подобный процесс происходит, когда уже все оговорено, и группы монтажников, электриков и механиков отправляются на проект непосредственно заказчику и занимаются механической и электрической установкой конвейеров. Наши конвейеры доставляются модулями, то есть как небольшие модельки конструктора, и собираются воедино электриками, механиками, выстраиваются по уровню, по чертежу и плану, согласно тому, что в принципе было оговорено заказчиком. Кроме того, мы устанавливаем дополнительные внешние компоненты, которые не только связаны напрямую с конвейерами, но и с безопасностью, а также с оповещением работников. То есть я говорю о защитных воротах, защитные кнопки, аварийные кнопки, сканеры, в принципе, спецмашины, которые занимаются упаковкой, перераспределением и дальнейшей сортировкой товара. Параллельно, пока механики и электрики занимаются подобной работой, мы уже готовим, PLC-инженеры готовят софт непосредственно в офисе или дома, чтобы на момент, когда механики и электрики заканчивают, мы приехали на объект и начали тестировать конвейеры. И когда это происходит, наступает финальный этап. Финальный этап включает в себя многочисленные тестирования, многочасовые, пожалуй, недельные, месяцами и так далее. Все зависит от размера самого проекта. Подобные тестирования требуют физического присутствия инженера ПЛК, и в связи с этим данная профессия требует регулярных и продолжительных командировок. Данные тесты также разделены на подэтапы, где в первую очередь проверяются системы безопасности. То есть проверяются аварийные кнопки, система аварийного отключения питания и проверка всех компонентов электрических внутри управляющего кабинета. Затем проверяются сами конвейеры и их механическая и электрическая составляющая, совместимость софтом, правильность исполнения команд и так далее. Как только это заканчивается, мы переходим к комплексной проверке всех модулей, объединенных логикой, которая прописана, опять же, софтом. То есть когда мы заканчиваем модульное тестирование, мы переходим на комплексное тестирование и таким образом проверяем, правильно ли коробки направляются из пункта А в пункт Б, действительно ли они отправляются из того места, в которое было доставлено и куда должно быть, не сталкиваются ли при этом, не происходит ли где-то зажатие или, в принципе, неправильной сортировки и так далее. Кроме того, за логистику зачастую отвечает тоже наша фирма, департамент Java девелоперов, которые пишут логику и логистику внутри самого склада, позволяя таким образом совмещать тесты их с нашими. Когда мы заканчиваем тестировать все конвейеры, они приезжают к нам, и мы совместно тестируем все отдельные компоненты, чтобы проверить, если коробки правильно распределяются по складу, если то направление, которое они задали нам, действительно осуществилось верно, и мы действительно отправили коробку из нужной точки, и не было ли сбоя со стороны нашей или со стороны софтвера. Когда все это готово, у нас происходит этап лайв-тестов, то есть мы вживую тестируем все конвейеры непосредственно с клиентом, с его реально существующим товаром, и таким образом убеждаемся в том, что мы удовлетворяем его потребности, мы удовлетворяем его объемы, которые он запрашивал с самого начала, и как следствие получаем ли мы на выходе действительно тот объем товара, который мы, в принципе, с самого начала хотели. Мы в любом случае его получим, но это как бы не зависит от нас, потому что мы обязаны добиться того, что запрашивал клиент с самого начала.
Ну и по итогу, как итог, в принципе, всех этих работ, после многочасовых тестов, после огромного количества человеко-часов работы электриков, механиков, пилотов-инженеров, людей со стороны софта, менеджмента и так далее, когда вся эта огромная масса людей уже полностью осуществила все свои этапы подготовки, мы наблюдаем за финальным этапом и готовым проектом, который может выглядеть примерно вот так. В общем, как-то так. Каждый раз получаю эстетическое удовольствие, когда вижу это видео. Я просто болею этой работой, и я в диком восторге от того, когда мы сдаем конечный результат и подобные видео делаем, и получаем... В конце мы получаем то, что видим, в принципе. И действительно, у меня такие моменты, как правило, нет слов. Я просто рад то, чем я занимаюсь. Мне действительно доставляет удовольствие, и я надеюсь, приносит пользу, в принципе, людям. Так что вот как-то так. Спасибо за внимание. Надеюсь, все было доступно, понятно. Инна, хочу снова тебя видеть, слышать. Очень, очень, очень понравилось. Если честно, сейчас я чуть-чуть удивлена. У меня сейчас все сложилось по полочкам, как и в этом конвейере. То есть все по полочкам, все понятно, все ясно. Ну, мне очень сильно понравилось. Большое тебе спасибо за такую классную презентацию. Я всегда не перестаю говорить о том, что это очень важно и ценно, когда кто-то приходит и показывает свой опыт, да, и будучи студентом, ты смотришь на историю успешного инженера, в нашем случае это ты, и ты понимаешь эту область лучше, то есть ты ее можешь изучить, вот, когда тебе кто-то очень ясно показывает, как это работает, и ты начинаешь понимать, на какой вообще ты планете находишься. Во-первых, очень полезная
Это демонстрация, то есть это визуальные видео, да, которые мы видим. Этот видео про какой результат был вашей работы, он мне напоминает серию «Как это сделано». Помнишь, были такие? Да, да, были, помню. И ты смотришь и эти видео с места преступления, и ты можешь составить более четкое представление об PLC Engineering, об этой области. А во-вторых, та первая часть презентации была очень вдохновляющей, прям мне очень понравилось. То есть ты, наверное, где-то работал менеджером по продаж, и сейчас все захотят пойти в PLC Engineering. Мы поняли, что такое PLC, мы это увидели, здесь все чекает, все круто. Появляется другой вопрос. Что мне надо сделать, что мне изучать, какие шаги я могу вот предпринять, чтобы стать инженером в этой области. То есть что я должна сделать, если мне вот дико понравилось то, что ты делаешь, я тоже хочу быть как ты. В принципе, если мы говорим, допустим, об ребятах, которые закончили лицей, школу и так далее, любое направление инженерии, в принципе, им подойдет. Даже, в идеале, конечно, это, допустим, политех или вроде в ГОСе тоже, я насколько я знаю, есть. Это отдел автоматики, то есть такое у нас направление существует в Молдове. Можно там обучиться, очень оттуда потрясающие ребята выходят. Я самолично имел дело с ними и общаться, и работать, и по сей день, в принципе, это делаю. Ребята действительно высококвалифицированные, преподаватели у них отличные. Я имел возможность с ними пообщаться, и действительно прекрасно преподают, отличные дают перспективы и, в принципе, хорошо направляют тебя, чтобы дать четкое представление. Если мы говорим, скажем, о уже людях, которые имеют определенное образование и не хотят или не могут потратить время и деньги на второе высшее в виде инженерного образования, в принципе, существуют курсы, которые позволяют хотя бы, в принципе, влиться в понимание, что такое IT, что такое программирование, какие-то базовые навыки это по C++ или просто C и так далее, C-Sharp и так далее, и так далее. В принципе, тоже это может помочь. Это не напрямую связано с PLC, но человек, который уже обладает навыками и пониманием того, как программировать, уже будет более комфортно себя чувствовать в той среде, в которой мы работаем. Ну и, естественно, нужно будет пройти хоть какую-то сертификацию по электрике, хотя бы базовой, чтобы иметь представление, с чем ты работаешь, потому что как бы все очень здорово, все очень круто, но то есть то, чем мы занимаемся, это весьма ответственная работа, которая требует безопасности в первую очередь, потому что это мы никогда не забываем о безопасности, это очень важно. Мы работаем с высокими мощностями, то есть там минимум 400 вольт, которые проходят для того, чтобы просто питать моторы и двигатели, это в принципе уже довольно серьезные напряжения, с которыми надо иметь дело. И плюс PLC не охватывает только конвейерные линии. Зачастую цена ошибки может касаться всей работы башенных кранов, например, на каком-то танкерном заводе или просто на какой-нибудь дамбе и так далее. То есть там, пожалуй, там каждый дебагинг – это просто невероятный стресс, потому что ты должен понимать, что в твоих руках буквально все здание. И это действительно важно, и поэтому, соответственно, стоит подходить к этому ответственно, то есть иметь навыки электрические, механические, плюс понимать, как работает программирование в целом. Тогда, в принципе, вот так можно в этом направлении двигаться дальше и найти себя в этом в автоматике. А что ты скажешь про интершип? Есть ли в IT такие... Да, у нас в IT, в нашей фирме проводятся интершипы, они проводятся, в принципе, во всех департаментах, то есть и в Java-департаментах, и у ребят в тестовых департаментах, в том числе и в PLC-департаментах. Я считаю, огромным преимуществом наших интершипов непосредственно в PLC это то, что ввиду того, что это прикладная профессия, и твои навыки могут быть проверены только вживую, по сути, не считая твоих теоретических знаний, которые ты получил в университете, на курсах и так далее, молодой специалист будет отправлен на какой-нибудь проект вместе со своим ментором. То есть будет человек,
кто-то из наших PLC-инженеров опытных, который может проследить за его работой, соответственно, обучить его, показать, объяснить и, в принципе, вовлечь его в процесс, чтобы он не чувствовал себя как бы обделенным и получал полностью весь спектр понимания того, чем он занимается, зачем он это делает, что на нем лежит тоже определенная ответственность. И, в принципе, кроме того, всего прочего, так как объекты, в принципе, зачастую за границей всегда, у человека появляется возможность хотя бы один раз ездить в Нидерланды, Бельгию, Германию, Францию, в зависимости от того, где находится проект, и видеть это все вживую. Насколько раз я убеждался в том, что после интерншипа и, в принципе, после поездки на реальный проект, человек совершенно меняет свой взгляд. Могу я себе то же самое сказать вначале. Ты совершенно меняешь свой взгляд на картину того, как ты кодил до этого, как ты писал софт до этого, и как ты пишешь его потом с осознанием того, что ты делаешь и зачем ты делаешь. Когда на словах тебе говорят про сенсоры, конвейеры, это все, да, это все абстрактно существует на бумаге. Но когда ты это видишь вживую, ты понимаешь, ах, вот для чего я это делаю, вот как это работает и вот зачем это нужно. Так что на интерншип, пожалуйста, милости просим всех желающих, кто хочет. Приходите, да? Я хочу поговорить и об учебе, именно в университете. Ты затрагивал эту тему. Насколько ли это важно? То есть мы видим тенденцию отказа молодого поколения идти в университет. Ну, такая тенденция, я не могу сказать прям про всех. Что ты думаешь по этому поводу и насколько важно иметь образование, если ты хочешь начать карьеру в PLC, PLK? Ну, если мы говорим именно про профессию ПЛК, в принципе, высшее образование, как на мой взгляд, необходимо, потому что, опять же, такие навыки по пониманию, в принципе, электроники, электрики, микроэлектроники, механики и так далее, это все дается большим объемом в университетах. Зачастую мне, в принципе, сложно понять такой объем информации и, в принципе, ухватить все, но большая часть все равно остается у тебя. Ты имеешь возможность получать эти знания и, в принципе, не знаю, зачем нужно от этой возможности отказываться. Возможно, это связано с у кого-то неудачным опытом или, не знаю, какой-то преподаватель, с какими-то преподавателями, которые не могут уже идти в ногу со временем. Хотя, опять же, в том же политехе я был совершенно недавно, и он хорошо прогрессирует, он осовременивается. То есть то, что было у меня 10 лет назад, не сравнить с тем, что уже есть на данный момент. Это действительно большой прорыв, и, в принципе, на мой взгляд, довольно большую пользу будет приносить любому студенту, который хочет именно получить профессию инженера. Мы не говорим конкретно про ПЛК, мы говорим именно про инженера в целом. То есть, по-моему, профессия инженера как нельзя больше всех требует именно реальных каких-то навыков, которые ты получаешь в университете. Возможно, ты будешь использовать не их все, но все равно большая их часть тебе будет отложена, и ты сможешь эту информацию использовать в любом случае, и она, в принципе, никогда не помешает. Так что считаю, что отказ от университета, ну, смотря, опять же, в каком направлении. В нашем направлении инженерии и ПЛК, на мой взгляд, это необходимо. Да. В любом случае, мы с тобой много поговорили о технических вещах. То есть сейчас я бы хотела завершить это замечательное мероприятие чем-то более личным. Я хотела бы, чтобы ты представил, что перед тобой сидит студент, который делает прям первые шажочки в сферу IT и ПЛК. Или человек, который хочет перепрофилироваться в IT. Что бы ты посоветовал им, и что, по твоему мнению, важно для достижения именно профессионального успеха и для достижения какого-то баланса между работой и личной жизнью? Как ты думаешь? Ну, на мой взгляд, если говорить именно об успехе как таковом, в принципе, в профессиональной среде, естественно, тут как бы без саморазвития ты никуда не сможешь продвинуться. То есть ты в любом случае будешь обязан всегда заниматься самообучением, саморазвитием, пониманием новых систем, потому что IT движется безумно быстро, за этим нужно стараться всегда следить, то есть твой мозг должен все время работать, быть гибким, должен все время читать какую-то новую обновленную информацию.
То есть это значит, это какие-то курсы по возможности, это книги, это статьи, какие, ну, связанные с непосредственно тем, той областью занятий, которой ты хочешь заниматься. Постоянная практика желательно, то есть всегда практиковаться, потому что язык программирования, не зря он называется языком программирования. Он должен практиковаться, в противном случае, как и любым другим иностранным языком, который ты знаешь, ты его со временем забудешь, он, его навык у тебя ослабнет, и ты просто не будешь знать необходимых слов, так скажем, в этот момент. И раз уж мы затронули тему языка, английский, ну, очень надо, вот прям сильно надо, вот всем надо. Вот неважно, IT, не IT, будь кем угодно, серьезно, вот иди менеджером, работай в кофейне, надо знать английский. Английский нужен всегда, везде. Четверть мирового населения знает английский язык и может на нем общаться. То есть логично быть, хотя бы вписываться в эту четверть и хотя бы быть, иметь определенные навыки, чтобы, в принципе, быть более успешным и более комфортно себя чувствовать в этой среде. Тем более, если мы говорим о сфере IT, большая часть информации ты найдешь на английском, большая часть курсов, книг и, в принципе, любых обучающих видео есть на английском, причем все в свободном доступе, но, опять же, если единственное, что тебя разделяет, это языковой барьер, по-моему, где-то надо немного постараться, чтобы именно это изучить. Поэтому и для совмещения, в принципе, личной жизни и IT, ну, в принципе, по-моему, в этом вообще никогда не было проблем. Многие люди прекрасно справляются с подобным всегда, потому что работа позволяет тебе находиться дистанционно, заниматься этим дистанционно. Да, с ПЛК есть определенные нюансы, связанные с этим. То есть, когда мы говорим о каких-то командировках и непосредственной работе где-нибудь на объекте, это может действительно касаться длительных сроков. Это может касаться полумесяца, месяца, двух месяцев даже. Это зависит от проекта. И ты зачастую можешь быть оторван от дома на большой длительный срок. Но это несоизмеримо огромный опыт, больший опыт, чем ты получишь, если ты будешь работать только внутри, то есть внутри офиса или только дома. То есть если в какой-то зажатой среде ты будешь работать на ПЛК только удаленно, ты никогда не получишь того объема информации и опыта, который ты можешь получить, поехав куда бы то ни было. Так что, в принципе, это чем-то приходится жертвовать, но это все равно совмещается с личной жизнью. Ну, как-то так. Ну, спасибо за такой теплый и мотивационный ответ. Ну, не могу с тобой не согласиться, конечно же. Очень понравилось все, что ты сказал. И думаю, что, конечно же, английский — это важная часть не только в IT. Это уже... И IT уже важная часть для любого, не знаю... опыта, то есть, чтобы ты знал basic knowledge в этой сфере, то, конечно же, это плюс. Я хотела бы сказать тебе большое спасибо за то, что ты принял этот челлендж, этот вызов, и что ты был с нами сегодня здесь и просто очень хорошо объяснил, что такое PLC. Пелка. Очень надеюсь, что я действительно донес мысль до всех, то есть, что все меня поняли, все поняли главную идею, потому что зачастую мы сталкиваемся с тем, что даже внутри офиса не все знают, чем мы занимаемся. Надеюсь, что подобная тема немного просветит людей и позволит им понимать легче, чем мы занимаемся и что из себя представляет работа. Так что спасибо вам за приглашение, спасибо за такой теплый прием. Да, тебе спасибо, что поделился и своим личным опытом, это тоже важно, и надеюсь, что некоторые люди, кто смотрит лайв или будут смотреть этот видео через несколько дней, станут, может быть, вашими будущими коллегами в компании ISDIN, кто знает. Всегда рады. Надеемся. Спасибо тебе большое. Я хотела бы сейчас сделать свитч на румынский язык и сделать сапаку оре капитуларе о челор концепте идеи пекарь ной астазлям дискутат ку Евгений. Я мулцмит лой пентру această prezentare minunată pe care noi am văzut-o cu voi împreună. Nu au fost doar concepte teoretice, ați văzut în practică câte etape sunt
inclusă într-un proces, într-un sistem, în crearea unui sistem industrial, respectiv vorbim despre domeniul de PLC ca despre un domeniu care combină mai multe tipuri de cunoștințe, atât tehnice cât și non-tehnice. La cele tehnice discutăm despre inginerie mecanică, electrică și cea software, da, abilități de bază de a scrie cod. Toți cunoaștem că ele sunt într-adevăr foarte necesare în secolul 21 și în, dacă vorbim de abilitățile non-tehnice sau soft skills, atunci este vorba despre comunicare, lucru în echipă, după cum ați văzut, lucrează împreună cu inginerii mecanici, cu inginerii care fac software, da, Java developer, deci toți lucrează împreună și acest proces de creare a unui conveier de sute linii de conveier, da, unui depozit într-atât de mare, are multe avantaje, după cum așa a spus Evgenii, pe lângă faptul că tu vezi instantaneu rezultatul muncii tale, tu vezi cumva cât de importantă este soluția pe care tu ai dezvoltat-o timp de, nu știu, un an, jumătate de an, doi ani, cât de mult impact va avea ea și plus la asta, evident, este avantajul de a călători. Nouă, foarte mult ne-a plăcut să-l avem astăzi pe Evgenii alături de noi și să vedem care pași ați putea voi să interprindeți în cazul în care v-a plăcut domeniul dat, ca să începeți o carieră de succes în IT și în domeniul de PLC Engineering. Vreau să finisez deja webinarul acesta cu un spoiler alert. Săptămâna viitoare este cea de-a treia săptămână din cadrul campaniei Le Carrière IT și ea va fi axată pe domeniul de mobile development. Deja un domeniu pe care noi cu toți îl cunoaștem, toți avem câte un telefon, un Android sau iOS și respectiv săptămâna viitoare discutăm despre oportunitățile de carieră în acest domeniu, despre dezvoltatorii iOS, dezvoltatorii Android, prin ce se deosebesc ei și care sunt oportunitățile de lucru în acest domeniu. Vom publica foarte multe materiale și joia viitoare la aceeași oră, la ora 16:00, vă așteptăm la următorul webinar unde vom discuta despre mobile development. Eu vă spun mulțumesc pentru că ați fost astăzi alături de noi, mulțumesc celor care privesc acest video, nu astăzi, dar în alte zile, așa că vă spun mulțumesc încă o dată și o seară frumoasă, un sfârșit de săptămână cât mai plăcut. La revedere și încă o dată mulțumesc!